Да, да. Я здесь. Все в порядке? Да, просто немного отвлеклась. Звучало, как будто ты проблевалась. Угадал. Ничего страшного, видимо, стресс. Эса Чамба Тева Матар. Да, надо было выбрать работу поспокойнее, как у тебя. Я зато всегда знаю, кто в меня стреляет и за что. Ну так это... Что случилось? Что-то не так? Да у нас утечка. Шеф первым делом вызвал меня к себе в кабинет, сказал, что мы должны вмешаться. У нас весь офис на ушах стоит. Но ты же ни при чем, правильно? Ты просто разгребаешь чужое дерьмо. Джеки, когда работаешь в контрразведке Арасаки, ты всегда при чем. Не переживай за меня, все будет хорошо. Буэна суэрте. — 2076 год. Служба контрразведки Арасаки предотвращает 45 запланированных нападений на участников саммита. Как Арасака выделится в 2077 году, зависит от тебя. Конец Первой мировой войны и рождение Сабура Арасаки. С юных лет Сабура принимал активное участие... Ви, где ты? Я попросил тебя зайти еще час назад. Пришлось задержаться, скоро буду. Гребаный Франкфурт. Абернати 100% свалит все на нас. Ладно, я у себя в офисе. Жду тебя. Не задерживайся. Сабура Арасака поступил на службу летчиком-истребителем в императорский флот Японии. К 23 годам он уже дослужился до звания лейтенанта. На его счету 20 воздушных побед. Его всегда будут помнить как одного из самых успешных летчиков императора. Милитех подстрелил 3 наших. Мы сейчас эвакуируем представительство. Мистер Дженкинс вас ждет. Он у себя в кабинете. С этими тремя. Погибли. Привет, Ви, давно не виделись. Безопасности выпустим официальное заявление. Это я, Фрэнк. С операцией «Вьюга» на восточном побережье. Наверное, что-нибудь про трагическую случайность. Прости, у меня сейчас нет времени. Поговорим в другой раз, ладно? Да, конечно, рад был тебя видеть. Активирован экстренный режим. Безопасность подтверждена. Не смотри. Это она. Помощница Дженкинса. Я бы не смог работать с этим мудаком. Не знаешь, что они сейчас делают? Пожалуйста, зайдите в приемную. После утечки. А то мы кучу денег потеряем. Подтверждаю авторизацию гостя. Ну что, ты в сети? Присаживайся, Ви, я сейчас. Мне надо что-то придумать с этим голосованием, пока мы не потеряли базы в море облаков. Они сейчас начнут. Как там ситуация? Ага. Угу. Как мы и думали. Ты знаешь, что делать. Начинай. Директор Абернати. Я смотрела голосование. Что это было, Дженкинс? Уборка говна, которую мы получили от Франкфурта. Я устранил проблему, как вы и просили. Я не просила выкашивать Европейский космический совет. Ты понимаешь, сколько будет стоить это замять? Мы бы потеряли концессию, а так получили неделю. Это успех. Идешь по пути наименьшего сопротивления. Прешь напролом. Как всегда. Мы об этом еще поговорим. Вот же стерва. Ненавижу ее.
Давно работаете вместе? До Найт-Сити мы разрабатывали операцию в Осаке. Она 2 года притворялась добренькой, а сама рыла мне яму. Ха, и не моргнув глазом, столкнула меня в нее, когда стала директором по особым операциям. Теперь стоит надо мной с пистолетом, чтобы я ничего не сделал. Но убивать не убивает, потому что я ей нужен. Я делаю то, на что ей духу не хватает. Сука. Разделяй и властвуй. Хорошая стратегия. Хорошая. Скажи, что бы ты сделала на моем месте? Честно? Говори. Ничего вы не сделаете. На ее стороне весь наш совет директоров. Если она настроена против вас, сами понимаете. Понимаю. Ха, кажется, мы с тобой думаем одинаково. Это тебе. Здесь все, что я собрал за последние недели. Биометрика, медкарты травмы, фамилии всех близких ей людей, шофера, начальника охраны, любовницы, мужа любовницы. Все. Сделай так, чтобы Абернати больше никогда не создавала проблем. Ты сама сказала, что у меня нет выбора. А если я скажу нет, что тогда? Не задавай глупых вопросов. Ты же понимаешь, это не просьба, Ви. Вижу, мы друг друга поняли. Вот и хорошо. Возьми еще вот это. Работу должны сделать люди не из корпорации. Плати только этими деньгами. И насчет главного задания. Найди того, кого хорошо знаешь. Понятно? Да, все так и сделаю. Хорошо. Ну что ж, тогда буду ждать от тебя новостей. Удачи. Снаружи ждет мое ави. Оно в твоем распоряжении. Смотри, не подведи меня. Дженкинс, контрразведка Найт-Сити. Мне нужен анализ. Вот отчеты, которые вы просили. Сейчас нет времени, перешли их. Эй, Ви, ты еще жива? Как там ваш гадюшник? Мне нечего добавить. Гадюшник. Лучше Лучше и не скажешь. У тебя проблемы? Пока нет, просто надо найти надежного человека. Ну, то есть у тебя проблемы. Встретимся в Лизис. Через час. Те, кто в курсе. Доступ разрешен. Назовите место назначения. Пункт назначения Лизис. Начинаю движение. Вы смотрите экстренный выпуск новостей на 54-м канале. Заседание Европейского космического совета было прервано после сбоя в работе системы нейронной стабилизации. 5 членов Европейского космического совета погибли. На текущий момент 3 остаются в реанимации. Полиция по-прежнему расследует причины этого ужасного происшествия. Все члены совета носили оборудование, предоставленное биотехникой. Представители корпорации пока отказались от комментариев. Наш корреспондент уже на месте. Мы непрерывно следим за развитием событий и будем держать вас в курсе. Следите за новостями на 54-м. Привет, Ви. Мы же договаривались созвониться в конце недели. Да дело в том, что Quantified Satori встревожили результаты твоих биометрических тестов. Все в порядке? Все в полном порядке. Ясно. Не забывай, что я говорил в прошлый раз.
Упражнения для нейромоторной релаксации 3 раза в день. Они помогут восстановить силы. Да, конечно. До встречи. В пункте назначения отсутствует посадочная площадка. Найди свободное место рядом с баром. Хер с ними, с этими правилами. Начинаю посадку согласно новым параметрам. Мы прибыли к месту назначения. Эй, ты что творишь, психопатка? Тебе тут что, аэропорт? Нас же чуть не расплющило. Твою ж мать. Ладно, сестра, успокойся, нам проблемы не нужны. Кажется, у нас неприятности. Никаких неприятностей, я просто по делу. Приятно слышать. Добро пожаловать в Лизис. Тут есть классное новое место. Мы вчера туда ходили. Да? Вообще не помню. Нечасто тут бываешь, да? Рад тебя видеть, Чика. Ну, рассказывай, кто там тебя опять обижает. Тоже рада тебя видеть. Как дела? Ребята из Валентина опять не поладили с Мальстрёмом. На этом можно хорошо заработать. Главное, не отбросить коньки. В общем, все как всегда, не жалуюсь. Но мы же не обо мне пришли разговаривать. Говори, что там у тебя за проблемы? Вот, возьми щепку. Что думаешь? Стоить будет порядочно. И расплачиваться придется наличными. Никаких переводов. Деньги мне дали. Тут нужна целая команда. Техник, а может и 2. Нетранер с золотыми мозгами. И водила на очень быстрой тачке. Не говоря уже про Соло. Угу. Его как раз не хватает. Ты это хотела попросить? Чтобы я обнулил эту прекрасную леди? Работа деликатная, поэтому мне нужен тот, кому я могу доверять. Никакая это не деликатная работа, Эрмана. Это заказ на убийство. Ты же знаешь, как работает Арасака. Окей, может, не знаешь. Это не то предложение, от которого отказываются. Я тут ни при чем. Поэтому я отказываюсь. И тебе советую. Давай дерябнем по рюмке и поговорим о жизни. Грасиас, мамита. Двойная текила с гренадином и лаймом. От нервов самое то. Ну, будем. Это, по-твоему, тост? Что он вообще значит? Я понимаю поднять бокал за мама, за свою Эрмана, за хорошенькую мамасита. А вот будем, этого я не понимаю. Ну, блядь, будем. Это твой заказ и остальное корпоративное говно. Знаешь, что это? Он пакта канель диабло. Я всегда говорил, ты продала душу чертям из Арасаки. Сегодня они приказали тебе кого-то обнулить. А завтра кому-то скажут обнулить тебя. Таковы правила игры, Джеки. Хочешь быть на вершине? Готовься платить кровью.
Ты не на вершине. Сабура Арасака, да. А ты просто пендеха, которая ему служит. Работай на себя и живи для себя. И все будет хорошо. Может, когда-нибудь я и решусь. Но пока что это слишком опасно. Это всегда будет опасно. Всегда. Эй, вам чего? Заблудились? Ви, правильно? Вы из офиса Арасаки. Что-то случилось? Вы насчет Франкфурта? Мы насчет тебя. Дженкинс дал тебе сегодня задание. Ты расскажешь нам все детали. Повтори свою фамилию и отдел, а то я с первого раза не услышала. Блять! Как себя чувствуешь? Внезапное недомогание? Твой доступ к корпоративной сети заблокирован. Корпоративные устройства перестанут действовать в течение 2 минут. Отдай данные, которые собрал Дженкинс, и мы завершим процедуру увольнения. Вся информация на чипе. Очень дальновидно. Это все? Официальная часть закончена. Но я думаю, Абернати нам доплатит, если одной крысы в мире станет меньше. Вставай, пойдешь с нами. Ну, шевелись. Да, Эсперен. Вы, ребята, кажется, немного потерялись в нашем большом городе. Таким, как вы, гулять в этом районе вредно для здоровья. Entiendes? Ты нам угрожаешь? Я так скажу. Будете стрелять, так и мы тоже будем. Чего доброго, еще попадем в кого-нибудь. Мы получили то, что хотели. Пока что этого хватит. Это было опасно. Hijos de la chingada. Ты как, Ви? Где-то болит? Как же... херово. В горле как будто... наждак. Я не могу дышать. Ты прямо как моя примита. Она, когда наркоту бросала, тоже так тряслась и потом обливалась. Еще и блевала иногда. Да. Звучит очень похоже. Слушай, давай я отвезу тебя к Риперу. Или, может, травматим за тобой приедет? Погоди минуту. Сейчас соберусь. Это конец, Джек. Понимаешь? У меня больше нет будущего. Наоборот, теперь есть. Ты не могла сказать им «нет». Вот они и сделали это за тебя. Дальше будет лучше. Вот увидишь. И, кстати, ты потеряла не все. Ты про то, что у меня остался друг? Как мило. Нет, глупая. Я про бабло, которое твой босс тебе дал. Он же наверняка не мелочился. Начнешь все сначала. Так что не боись, Чика. Выше нос. Эй, ты меня слышишь? Выглядишь как-то хреново. Ви! Эй, Эрмана. У тебя теперь начнется новая жизнь. Привет, Найт-Сити! У микрофона Стэнли, мы с вами встречаем очередное незабываемое утро в городе мечты. Честно, я люблю Найт-Сити как родную мать. Правда, это такая мать, которая отдает тебя в приют, а потом останавливает на улице и спрашивает: закурить не найдется? Каждый день сюда приезжает по 100 человек. Правда, через год от них остается только половина. И это если год был хороший. Зачем же они едут в Найт-Сити? Конечно, чтобы стать уличными самураями, как Морган Блэкхенд и Уайланд Боабо. Как говорится, чем выше риск, тем больше награда. Но в высшей лиге люди обычно не задерживаются. Чем быстрее ритм твоей жизни, тем быстрее ты выгораешь, и тем больше шансов поймать пулю.
Сами знаете, где сейчас большинство легенд Найт-Сити. На кладбище. К счастью, всем абсолютно насрать, с чего ты начинал и откуда приехал. Самое главное, какую дорогу ты для себя выбрал. Это Найт-Сити. Город мечты. Наша пропавшая Чика где-то в этом здании. И те, кто ее похитил, тоже, скорее всего. Смотри в оба. Слышишь, Ви? А, кстати, у меня есть подарочек. Мелитеховский обучающий чип. На случай, если захочешь освежить знания, так сказать. Как насчет небольшой виртуальной разминки? Нет, Джек, у нас мало времени. Давай потом. Так потом. Маньяна. Я готова. Лифт. Пошли. Цель Сандра Дорсет. Ее биомон пару часов как пропал с радаров. Похоже, ее похитили. Возможно, она уже мертва. Не знаю, успеете ли вы. Успеем ли мы, Бак? Я понимаю, ты не расхаживаешь тут с нами, но мы все равно одна команда. Команда. Как мило. Бак, ты же все-таки наша поддержка. Нужна поддержка? Звони по телефону доверия. Номер 1237. Цель должна быть там, но я не вижу ее биомона. Хоть бы она была жива. Это ты? Ненавижу играть в спасателей. Надо взломать дверь. Сможешь обойти защиту? Не высовывайся. Мы что, опоздали? Ви, глянь, это она? Наша цель? У Сандры Дорсет корпоративный иммунитет 2-го уровня. Она девочка из высшей лиги. А у этой затотеховские поделки с черного рынка. Такие в любой подворотне ставят. Это не она. Ищем дальше. Ви, не спать. Тут еще пендахос. Убери его по-тихому. Не торопись, Ви. Враги смотрят. Красава. Сам бы лучше не сделал. Сколько сегодня? Внимание! Новые тела на подходе. Они уже близко. Мясники ебучие. Ой, Ви, к нам идут. Выжди момент и убери их. Давай покупать. Такой хром стоит дохуя. Кабранос. Их тут как саранчи. Давай переждем. Убери этого. Только тихо. Эй, осторожно. Возьмем их. Суэрте. С этими разобрались. Только это явно не все. Идем дальше. Я за тобой.
На датчиках движения нет. Вы его обнулили. Можно идти. Черт, где эта девица? Ищите, должна быть где-то там. Так тихо мы еще никогда не работали. Не совсем в моем стиле. Господи боже. Это она, наша цель. Мы успели? Она жива? Сейчас проверим. Ви, подключись к ее биомону. Проверим, что с ней. Подключаюсь. Выглядит она дерьмово. Сандра Дорсет. НС 570442. Платиновый статус в травме. Платиновый? Бля, к ней по первому чиху должны были приехать. Видимо, что-то блокирует сигнал. Могли ломануть биомон, поменять прошивку, запустить нейровирус. Караху Тибак! Это тебе не вип-клиника! Тут ванны со льдом и крюки с топорами! Значит, это что-то простое. Есть мысль. Проверь, в нейропорте нет щепки? Если есть, выдергивай, она заглушает сигнал. Да, есть чип. Вынимаю. Проверь биомон. Что-то поменялось? Здравствуйте, Сандра. Если вы в сознании, лягте на бок. Ожидаемое время до прибытия скорой помощи к месту вашего положения 180 секунд. Монитор сказал, травма будет через 3 минуты. Ваш страховой тариф покрывает 90% стоимости транспортировки и лечения. Побросита. Вынимай ее из этой херни. Блять! Она уходит! Ви, что у вас там? Не молчи. Только этого не хватало. Джеки, инжектор! Лови, Чика! Вроде помогло. Фуэра, Чика, выноси ее отсюда! Крысы побежали с корабля. Наверное, засали связываться с травмой. Давай, выноси ее на балкон. Осторожно, идет посадка. Запущен протокол системы безопасности. Следуйте указаниям. Встань у входа! Пациентку на землю! Пять шагов назад! Быстро! ТТ-133 центру. Получили пациентку НС-570442. Ввели стимуляторы. Дофамин 70 миллиграммов. Норадреналин 110 миллиграммов. Фибрин 800 миллиграммов. Все, уходим отсюда. Лифт едет прямо на парковку. Круто. Где бы руки помыть? Так, ухожу из эфира. До скорой встречи. Слушай, Чика, тут вот какое дело. Можно взять твою тачку? У меня свидание с Мисти. Не на метро же мне ехать. Буду выглядеть как абсос. Да бери, конечно, Джек. Только не привыкай сильно. Ты прямо моя спасительница, Ви. Может, подбросить тебя домой? Ну давай. Я все равно уже никакая. Чуть не забыл. Позвони сейчас в Акака. Дай ей знать, что работа сделана. Ви, как все прошло? Клиентка жива-здорова? Конечно, жива и здорова. Мы же об этом договаривались. Замечательно. Твое вознаграждение ждет. Приходи, забирай, когда захочешь, хоть сейчас. Но мне кажется, сейчас тебе больше всего хочется домой. Правда, Уотсон отцепили.
Везде полицейские кордоны. Если хочешь проскочить, придется поторопиться. Спасибо за инфу. Я к тебе скоро заеду. Говорят, копы оцепили Уотсон. Если я не хочу ночевать где-нибудь под забором, надо сваливать отсюда на полной скорости. Положись на меня, Чика. Я поведу. Как же круто в Найт-Сити, а? Город как город, только большой. Нет, Чика, это не обычный город. Морган Блэкхенд, Эндрю Уэйланд, Адам Смэшер. Тут рождаются легенды. Черт, жрать охота. Заскочим куда-нибудь. Ты как? Джеки, Уотсон блокируют. Ты не забыл? Точно. Блин. Мне кажется, или... Так я и знал. У нас на хвосте висит фургон. Тингадлви. Не нравится мне это. Совсем не нравится. Это они! Их просто пута! Дави на газ, Джеки! Давай! Тингадом! Не могу, веди нормально! Держись, Ли! Какого хера? Мерда, пардон! А! Попались, мрази! Ви! Зайцев в Чингаду! Попортил я вид твоей малышки. Прости, Ви. Ничего, потом разберемся. Надо сначала вернуться домой. Черт, они явно решили не мелочиться. Уотсон блокирован, пока не будет дальнейших распоряжений. Меры безопасности. О, мадам! Какое счастье, что мы вас встретили, офицер. Серьезно? А что во мне такого особенного? О, у вас доброе сердце. Только тот, у кого доброе сердце, поймет, как сильно я хочу вернуться к своей девушке. Да ладно, к своей девушке? Ну да. Она с ума сойдет, если я к ней не приеду. Я обещал ей, что буду образцовым парнем. Она дала мне шанс, понимаете? Жаль, что так вышло. Да сами смотрите. Не идеальный гражданин, но, по-моему, вполне достойный. Пусть едут. Больше никого не пропустим. Ладно, проезжайте. Большое спасибо. Хорошего вам вечера, мадам. А ты ей понравился. Моя неподдельная искренность тронула ее сердце. Да. А что, я верный, дорожу отношениями. Угу. А главное, скромный. Даже...
Давай из машины! Резче! А мне сколько еще тут ждать? Ходер, ты глянь, Ви. Тут все серьезно. Бля, они уже тут. Стреляй давай! Как-то не похоже на обычную облаву. Так потому что это не обычные копы. Это Макс Так, охотничьи псы нашей полиции. Их вызывают только когда ситуация выходит из-под контроля. Хотя вот эти мужики им так, на один зуб. Все, спектакль окончен. Просто не надо было нарываться. Отлично. Скоро будем у тебя. А как же ты? Сейчас уже, наверное, в Хейвуд не проехать. Спокойно, Ви, меня пропустят. Ты прямо уверен? Ну да, я снова буду очень вежлив. Ладно, увидимся. Передай привет Мисти. Передам. Ай, Луэго. Добрый вечер, Найт-Сити! Мой первый... Сегодня... Да? Забыла сказать. У знакомого Нетранера для тебя кое-что есть. Пересылаю контакты. Хвала тебе, небесный наш Отец. И наша вторая гостья Карина Ли, ведущая популярного шоу «Чипуйся». Активная сторонница кибернетических имплантов. Ну, как жизнь, красотка? Не жалуюсь, Зигги. Спасибо, что позвал. Да блин, опять ворота заело. По-моему, нас наебывают. Надо будет сказать пару слов начальнику. Оу, Ви! Ты что, не спала? Даже если нет, пора вставать. Я, кажется, что-то подцепила, когда подключалась к биомону корпоратки. Нейровирус, наверное. Надо зайти к Вику. Пускай проверит, что там у меня в голове. Ладно, давай подброшу. Я на твоей тачке. Одевайся и спускайся. Жду внизу.